Ого, а этому ты где научился? Ну, быть может, весь мир уже и забыл о Dance Dance Revolution, но только не этот сорванец. Так, ты точно хочешь знать? Да. Хорошо, тогда я набираю. Пошел гудок. Алло, стой. Ошибся номером. Говорила же, не делай червяка. И была права. Алло. Я передумала, передумала. Вешай, вешай. Ой! Эй, а почему ты там внизу? Погоди-ка. Кому ты звонишь? Как же мне тяжко, я за всю ночь и двух минут не проспала. Да, так держать, девочка моя. Это не то, о чем ты подумала. Как же оно натерлось, почему ты меня не остановила? А это вообще не то, о чем ты подумала. Я не уверена, что смогу продержаться так 5 недель. Если нужен перекур, то владелец магазина моделек поездов может придержать его у себя, пока ты пьешь кофе. Доброго вам утра. Заметили, я не стучал, ну и ладно. Я не стучал, ну и ладно, не стучал, ну и ладно. Ну, как ваши дела? Я несчастна и обессилена. Ты серьезно? А я спал как младенец. А я нет, и все из-за тебя. Почему? Чем я тебе на полу мешал? Шелдон, может, нам не стоит жить вместе? Но какие же мы тогда с тобой ученые, если делаем такие выводы после первых 12 часов наблюдений? Такие, которые чуть не задушили тебя подушкой во сне. Надо же. Я подозревал, что что-то не так, но однако не думал, что проблема будет в твоих техниках наблюдения. Прости, ты что, ставишь под сомнение мою ученую степень? Можешь быть в этом уверен, равно как и в том, что все бахилы на один размер. Это у него типа такой научный подкол? Ага. И чё, прям хороший? Не. Ладно. Да что вообще физик-теоретик может понимать в экспериментах? Ты бы в жизни не заметил спутывающую переменную, даже если две из них одновременно стукнут тебя по лицу. И ты даже не понял эту шутку, потому что не сталкиваешься со спутывающими переменными. Да как ты смеешь? А вот так и смею. Добросовестность твоих экспериментов куром насмех. Теперь еще смеешься над моей добросовестностью? Да чего вообще смеяться над пустым множеством? Так и хочется здесь сказать, ни хрена себе. Мочи! Ни хрена себе! Ну, раз уж ты у нас вся такая сторонница научного подхода, то, может, стоит взять эти 5 недель и довести эксперимент до конца? Но во имя науки, может, так и сделаю. Во имя науки ты должна так сделать. Ладно. Ладно. Хорошо. Отлично. Пойдем к себе и поцелуемся? Легко. Как Стивена Хокинга покатать. Странные они, эти новые соседи. Озвучено по версии Кураж Бомбей.